Есть стихи в Библии, которые мы слышали много раз. Они знакомы, привычны, и из-за этого мы иногда перестаем вслушиваться в то, что там на самом деле сказано. Один из таких стихов– это слова Иисуса из книги Откровения, 3 глава, 20 стих. «Се, стою у двери и стучу». В этом видео я хочу не просто прочитать этот отрывок, а внимательно разобрать каждую мысль, которая в нем заложена, и посмотреть, каким Иисус показывает себя через эти слова. «Се, стою у двери». Иисус начинает с очень простого, но сильного образа – двери. Дверь всегда отделяет внутреннее от внешнего. Это граница личного пространства, решений, сердца. Важно заметить, Иисус не говорит, что Он далеко. Он не за горизонтом и не в недосягаемой высоте. Он стоит у двери, максимально близко. Это Христос, который рядом, даже когда человек этого не осознает. И стучу. Здесь раскрывается характер Иисуса. Он не вламывается, не открывает дверь силой и не требует. Он стучит. Стук – это знак уважения. Бог не нарушает границы человека, даже если любит его. Он не принуждает к вере и не ломает волю. Он ждет ответа. Этот момент показывает, что отношения с Богом всегда строятся на добровольности. «Если кто услышит голос мой». Иисус подчеркивает, важно не только то, что Он стучит, но и то, что человек может услышать. Голос можно не заметить, его можно заглушить шумом, делами, страхами, привычками или даже религиозной формой. Этот стих говорит о внимательности сердца. Можно быть рядом с Богом и при этом не слышать Его. И отворит дверь. Здесь появляется личное решение. Бог делает первый шаг, но дверь открывает человек. Это не автоматический процесс и не эмоция. Это выбор впустить Христа внутрь своей жизни, своих мыслей, страхов, планов. Иисус не забирает контроль силой, Он ждет согласия. «Войду к Нему и буду вечерять с Ним». Это один из самых теплых образов во всем Писании. Вечеря – это не контроль, не суд и не экзамен. Это общение, близость, время вместе. Иисус не говорит «я войду, когда ты станешь лучше». Он говорит «я войду, чтобы быть с тобой». И Он со мною. Отношения здесь показаны как взаимность. Не религия ради обязанностей, а жизнь рядом с Христом. Не одиночество, а присутствие. Этот стих показывает Иисуса не как далекого судью, а как того, кто хочет быть с человеком и идти с ним дальше. Так каково же заключение? Иисус стоит, стучит, говорит и ждет. Вопрос не в том, где Он. Вопрос в том, откроем ли мы дверь. Господь Иисус, Ты знаешь мое сердце и видишь, открыто ли мое сердце для Тебя. Помоги мне услышать Твой голос среди всего, что отвлекает. Дай мне смелость открыть Тебе свою жизнь такой, какая она есть. Войди и будь со мной. Аминь.